ребята, сегодня мы будем открывать игрушки. Точно, привет! И вот! Сегодня мы будем открывать вот такую вот коробку с игрушками. Да. И давай посмотрим, что тут есть. Давай, Тём, ее так в стороночку берем, а ты доставай по одной. Так, давай, что там у нас? Можно посмотреть? Это такая вот игра «Пират». Попробуем? Да! Давай, доставай. Давай я тебе коробку туда поставлю рядом с тобой, ты будешь из нее доставать, хорошо? Хорошо. Давай, открой, держи. Что это такое? Это какие-то мечи, Артем. Ничего себе. А это кто у тебя? Сам пират? Такой вот пират. И бочка. Смотри. Надо сажать пирата в бочку, я так понимаю, и вставлять потихонечку мечи. И он на каком-то мече должен выскочить. Только я не знаю, кто победил. У кого он выскочил, у кого нет. Да. Да, вот правило. Посадите пирата в бочку, по очереди вставляйте кинжал в отверстие бочки. Выигрывает тот, у кого пират вылетает из бочки. Вот как. Да? Ты посадил пирата в бочку? Да. Достаем мечи. Они, вот, ой, их много. Они разные, синие, красные. Такие вот мечи маленькие. Ну, давай, ты первая, я за тобой, да? Давай, вставляй. Теперь я. Теперь моя очередь. Кто же победит? Ставил? Теперь я, давай. Подожди, моя очередь. Как-то непонятно. Ну, давай. Меня пока не побеждают. Так, давай я теперь. Подожди-ка. Есть контакт. Теперь моя очередь. Теперь моя. Выскочил! Маму, давай я Да, может, посмотрим, что там другое у нас, да, есть? Да. А с пиратом потом разберемся. Так, следующее у нас что? Давай вот эта штука. Какой-то паук. Сейчас он превратится в крутого. Смотри, открываем. Кого? Сейчас посмотрим. Сейчас ты увидишь. Давай, открывай. Доставай его. И смотри, как он делается. Берешь вот здесь эти штучки. Надо отлепить нам. Штучки-липучки. Смотри, вот здесь вот. Так, бумажки снимаем вот эти, Артем. Там под ними клейкая лента. И дальше смотри. И с этой стороны тоже снимай. Теперь смотри. Берем нашего паучка. И вот с этой стороны вот так. Смотри сначала. Оп. И приклеивается. Аккуратно, не дави пальчиками. И с этой стороны тоже давай. Вот так бери, вот за этот вот кнопочку. Сами эти штучки не трогай. Оп. И у нас получился такой вот жук-паук. Кто это? Паук. Ну его просто на самом деле вешают так, Тём, для украшения. Пяу. Да? Красивый? Следующий у нас вот что. Ух ты, это же пожарная машина. Думаешь? Ну-ка, давай откроем. Да. Давай достанем ее оттуда, давай. Давай. Вот такая вот машина. Это не какой-то, не, это не пожарный, это какой-то эскаватор, мне кажется. Нет, это машина пожарная. Еще они обычно красного цвета, насколько я знаю, Тём. Но они бывают тоже такое. А, вот, смотри, резиночка. Подожди-ка, мы ее сейчас перережем. Оп. И доставай. О, здесь сейчас, смотри, есть отвертка, Артем. Тём, смотри. Есть отвертка и ключ. Это чтобы ее разбирать и собирать. Давай попробуем ее разобрать. Давай ее. На, держи тебе ключ. Вот тебе еще отвертка такая. И смотри, как мы будем действовать. Сейчас, подожди, что она вылетает у нас. Давай. Как действовать? Берем и ключом откручиваем. Не, вот здесь вот. Видишь, треугольничек. И здесь треугольничек. Вставляй. Прямо вставляй. Вот так вот. Оп. И крути. Во, молодец. Ах ты какой хитрый. Вот. Классно у тебя получается. Раз, сняли. Ты вспоминай, только вспоминай, где ты снимаешь, хорошо? Колеса как откручиваем? Для колес нам нужна вот такая вот отвертка, гаечка, шестигранник.
вставляешь и крутишь в другую сторону. Вот, классно. Вот, и можно пальчиками дальше. И колеса тоже снимаются, глянь-ка, да? Да, второе колесо тоже. Сначала установи, чтобы ровненько. Подожди-ка. На. Все, упало. Давай, и крути. И сам. Давай. Вот, во, молодец. Или можно пальчиками. Так. Ничего себе, как мы быстро ее разбираем с тобой, да, Артем? Можно... Мам, хочу вот это. Давай, на, держи. А давай я пока ключом. Можно? Да, можно. Он тяжело вставляется, но все равно. Оп. Оп. Вот так вот мы ее разбираем. Я колесо с моим тоже сняла. Главное, запчасти нам не потерять с тобой, да? Да. Вот здесь, смотри, еще сердцевину тоже можно разобрать так. Она, смотри, вся, даже этот ковш разбирается. Мне кажется, это людей сажают в этот ковш и поднимают наверх, они лампочки вставляют, фонари уличные. Возможно, такой вариант. Возможно, да, как спасательную машину. Кошек с деревьев снимают, да? Кошки же они такие, заберутся на дерево, а слезть не могут. Оп. Раз. Мама, а есть что-то еще квадратное? Так. А, треугольное ты имеешь в виду? Да. Да, я где-то видела. А, нет, все, нет, смотри-ка. А, вот еще. А, колесо такое, шестигранное. Ну, шестигранник тоже. Есть? Давай. А я пока... О, можно еще вот этим, вот этой стороной там шестиграннички снимать. Да. Раз. Оп. Разобрали. И вот еще колесо осталось снять, и мы вообще на запчасти разберем. Представляешь? А потом соберем, да, с тобой? Да, ты будешь все А что это я такой-то интересный? Я... Твоя игрушка, а я буду разбирать и собирать. Отлично ты придумал. И вот здесь еще тебе надо вкрутить, чтобы мы ее окончательно разобрали. Где винтик? А, вот он, ключ. Смотри. Сейчас мы с тобой все сделаем. Мам, не так. А, Нет. извини, а как? Ну, можно и той стороной, сынок. Да? Ты той стороной тоже попробуй, конечно. Вот так вот сверху. Вот. Видишь, и крути. О, видишь, моментально. И вторую. Элис. Давай. Опа, теперь разбираю ее. Как она снимается, интересно. Оп, молодец, Тёма. А с этой стороны тоже. Оп. Так, а здесь еще она должна... А! Тёма, она вся разобралась, смотри. Мы с тобой сможем потом собрать ее, как думаешь, дружище? Да. Да? Только я не хочу. Потом соберем. Давай пока другие игрушки посмотрим, да? Давай. Ну, давай коробочку сложим, чтобы нас ничего не потеряло. Где коробочка? А? Вот коробочка, она как маленькая. Ну давай, запчасти сюда поместим. Главное в этом деле винтики не потерять, да, Артём? Да. Они очень маленькие. Если они были... Мама, большая машина огромная. Мама, если они были большие, тогда меньше. Ну, интересно, да, на самом деле? Тебе нравится? Да. Понравилось? Они все не помещаются. А что делать? О, поместились с трудом. Убираем, да? Убираем, да. Следующая игрушка у нас вот такая. Ракета. Как нам надо действовать? Давай посмотрим. Берешь. Ой. Не, вот так вот вставляй в эту штуку. Нет, поставь ракету на место. Вот, и это вставляй. Давай. И резко вставляй. Так. Я хочу попробовать. Давай. Давай. Улетела. Давай еще разок. Назад, внимание, марш! Круто. Мне Ракета понравилось. улетела в космос. Ну что, давай дальше? И теперь у нас еще вот такой вот робот, да? Да. Давай соберем. Давай. Открывай. И посмотрим, какой он получится. Давай. Ой, ничего себе, сколько там запчастей. Вот это да. Давай-ка посмотрим. Ух ты. Ой, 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 как всего много. Ай-яй-яй. Ну что, смотри. Сначала идет
Вот смотри, рисуночек, да, идет сначала тельце человечка. Вот сюда ручки цепляются, сюда ножки. Теперь где ручки? Давай посмотрим. Вот она. Думаешь, это ручки? Да. А больше похоже на ножки. А, они и ручки, и ножки одинаковые. Вставляй ручки и ножки. Давай, вставляй. Мам, он такой классный. Классный, нравится тебе? И вот, ребята, какой у нас получился робот. Хочу показать. Кяу-кяу. И вот, ребята, какой у нас получился робот-злодей, да? У него такой вот меч, он так вот крутится, тут все крутится. Вот так вот у него все вертится. Вот такой вот он воин настоящий, у него оружие. Все, и вот он пошел. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, Нет. я иду воевать. Вот так вот. Видишь, вот так он может. Классный робот. Давай посмотрим, что у остальных. Давай. Дальше что у нас есть? Дальше у нас с тобой вот что. Открываем. Да? Лодка. Лодка, точно. Смотри-ка, давай. Заводная. Заводная. А надувная, да? Да, и заводная. Доставай. Смотри, здесь запчасти, еще мотор. Да. Да? Давай-ка вставим его и попробуем задействуем лодку. Давай. Ого, какой мотор. Куда он у нас вставляется? Вот Давай сюда. посмотрим. Сюда, да? Да, потому что он внизу. Мотор должен быть внизу, вот так вот. Вот, мы его закрепили. А, это зачем штука, не знаешь? Я не знаю. А, чтобы надувать. Думаешь, да? Ну что, давай запустим ее? Давай. Для этого нам что нужно? Вода. Лодка же должна по воде плавать. Ого! Здорово! А, она не сильно плавает. Давай, поверни ее, поверни. Классно. Мы ее в бассейне на даче запустим, да, Тём? Классная, да, Тём? Тебе нравится? Да. Ура, мне поплыл за продуктами. Да? Да. За вкусняшками. Да. Все? Да, пускай. Запускаем. О, Ням счастлив, ему нравится, смотри, довольный. Класс. Ну что, ребят, если вам понравилось наше видео, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал I Like Тёма. Всем пока, до новых встреч. А мы запускаем лодку. Пока-пока.